Вітаю вас, шановні глядачі, в Ефірі програма здоров'я від А до Я, і сьогодні гість нашої передачі, кандидат медичних наук Урам Козирів. Вітаю вас, Ура Михайлович. Вітаю сьогодні. Говоримо про здоров'я, про здоров'я нації, і зокрема про програму, вашу програму здорова людина, сильна країна. Так. Власне, в чому суть цієї програми? В чому полягають її основні ну, засади? За цю програму? Ми початкували сім років тому. Суть заключается в одном. Два самых важных вопроса, которые мы ставили, это то, что может давать украинская земля, и то, что украинцы ⁇ это трудолюбивый народ, и можно развивать эту мысль дальше и дальше. Например, мы в программе говорили о применении лекарственных трав которых очень много в Украине, особенно на Полтовщине. Это и эхинацея, которая выращивается тут и в большом количестве поставляется, к сожалению, за границу. Это и расторопша, она как чертополох растет в Полтаве. Это и одно из самых старых, древних, знаменитых деревьев гинка-белоба, так называемая. Это дерево еще называют деревом молодости. Еще великий Гёте писал стихи об этом дереве. Это двулопастная гинка, так называемая, листья которого используются практически в очень многих препаратах для улучшения мозгового кровоснабжения, для улучшения сердечной деятельности, разжижения крови. Ну, это знают и врачи, и население. Но, к сожалению, использование этих возможностей этих трав оно очень и очень ограничено. с чем это связано? мне кажется, связано с тем, что недостаточно масс медиа, в том числе и телевидение, говорит о том mm. и о тех преимуществах, которые они имеют. во-первых, все, что можно из них делать, все можно делать здесь, на месте, в домашних условиях получать прекрасный лечебный эффект, и э, все это, ну, сейчас время такое, не стоит практически ничего. Это один э, из постулатов этой программы, а другой, Вы сказали? Инше это применение, мы уже обследовали более трех тысяч э, хворых. Это неинвазивный анализатор крови, который был предложен и разработан Украинскими учеными это профессор Малыхин, к сожалению его сейчас нет с нами, он три года назад умер. Это профессор Института нейрохирургии в городе Харькове и бывший военный айтишник, член Нью-Йоркской академии наук Пулавский Анатолий Антонович. На сегодняшний день он находится за пределами Украины. У него достаточно много э, работы. Э, а этот аппарат, к сожалению, к сожалению, очень мало представлен в лечебных учреждениях Украины. В чем суть всего аппарата и власне, что он показывает, <coughs> что он диагностирует? Ну, неинвазивный метод заключается в том, что э, одним из важных показателей состояние человеческого организма является температура. Все это знают, и, как правило, хворый приходят домой, и первое, что спрашивают дома, домашние, детей, взрослых, как себя чувствуют, какова температура и так далее. На этом принципе и основана работа этого аппарата, который разрабатывался более 30 лет профессором Малыхиным. Неинвазивный метод заключается в следующем. Устанавливаются датчики, их всего 5, на биологически активные точки. Это проекция сонной артерии на шее справа и слева. Это подмышечная область. И это пупок. То есть урахус, чем все мы связаны с материнским организмом снимаются показатели температуры в течение 6, ну, режим аппарата 3, 6, 12 минут. Мы, как правило, работаем в среднем режиме до 6 минут обследования. В программу вводится возраст, в программу вводится пол хворого, в программу вводится вес хворого и вводится ритм, частота сердечных сокращений. Все это снимая и показатели температуры, аппарат и программа анализирует, и после этого выдает определенные рекомендации, предварительный диагноз. Но еще раз хочется сказать, что основным все равно является врач, лекарь. Без него и аппарат, то есть резюме, должен ставить лекарь. Вы говорите, мы там сняли показники, ввели вагу, рост, вик и так далее. Чем мы отбираем на выходе, кроме того, что лекарь будет его На выходе мы отримуем предварительный диагноз, например, состояние сердечно-сосудистой системы, каково, состояние печени пищеварительной системы, состояние водно-электролитного баланса, состояние гормональные состояния, это тестостерон, эстероген, это насыщение крови кислородом. То, что сейчас очень важно при ковидах, это скорость выделения углекислого газа. То есть это 117 показателей на сегодняшний день. Это общая кровь, биохимический анализ крови, водноэлектролитный, это калий-натрий кальций, общий белок. Это состояние сердечно-сосудистой системы, в том числе и давление, артериальное давление и так далее. Вот. Это и эстерогены, и андрогены, это и скорость насыщения тканей человеческого организма, то есть головного мозга, насыщение кислородом щитовидной железы, это очень важно. И, соответственно, этому мы получаем диагноз. То есть аппарат рекомендует и обратить внимание на те хворобы, какие у Но ну, я так понимаю, что это тучечки такие альтернативные диагностики можно сказать, можно так сказать. Можно сказать, но этот э, метод он предназначен для скрининговой диспансеризации, то есть для обследования э, достаточно большого количества. Метод не требует никаких реактивов. Метод не требует каких-то особых условий. Mm -hmm. Метод можно применять особенно добро его применяют в Венгрии, в Румынии, в Чехословакии, в Испании, в Италии на каретах скорой помощи. Поскольку практически это, будем говорить, так, лаборатория на колесах: mm -hmm. то есть, можно в любом селе, без света, то есть когда нет света, поскольку аппарат и ноутбук к нему программа можно зарядить и 12 часов практически работать без света, практически в любых условиях. Это и в частном доме, и на предприятии, где угодно, в принципе. Ну, добре. Вы вот назвали там э, Италия, Венгрия, Чехия и так далее. В Украине выкористовывается это? В Украине, в Киеве этот аппарат работает достаточно несколько аппаратов. В Одессе, а м, больше, ну, в Донецке раньше был, работал. Будем так говорить, в Днепропетровске. В Полтаве он, в Харькове, само собой, и в Харькове, в Полтаве он у меня. Я уже им работаю более 15 лет. Это у вас кабинет, у вас Да, Мы принимаем, принимаем хворых Это на протезном заводе, если знаете, у нас есть такой. Там у нас кабинет, и причем мы принимаем хворых, особо нуждающихся, бесплатно, без всякой оплаты. У нас сама программа такая. Нарува угу. людина сильный край. Ну добріє, э, цей апарат, я так розумію, що він сертифікований, він якийсь має. Ну апарат сертифікован. В Україні, в Казахстані, в свое время Білорусі, Росії, Італії, Іспанії, в Китаї, В'єтнамі, сейчас в Болівії, в Мексике. Автор этого аппарата один из них живой. Э, Пулавский Анатолий Анатольевич он является э, членом Нью-Йоркской Академии наук. Угу. Кроме всего, ну наперед разрабатываются еще другие аппараты, калибри так называемые, которые определяют благодаря датчикам и благодаря анализу ритма сердечных сокращений, определяют то же самое общее состояние. И особенно важно очень интенсивно занимаются углеводным обменом, то есть определением сахара, поскольку диабет это одно из э, очень распространенных заболеваний в мире. Ну, добре. А чего тути, на вашу думку, я не знаю, вы там с официальными органами? Мы а, этот аппарат несколько раз в Киеве на международных выставках показывали. Аппарат получил в Братиславе большую золотую награду. Аппарат был отмечен в Саудовской Аравии хрустальным призом. Аппарат был признан во всех многих государствах, которых я сейчас назвал. Ну, в Украине, к сожалению, мы <laughs> показывали много раз, и здесь показывали, и рассказывали, и в Киеве показывали. Я не буду называть достаточно важных особых моих коллег, которым я делал обследование, которые, в принципе, очень довольны. Почему? Не могу я сказать. Добре, от е, наші глядачі подивляться цю програму. Ви сказали, що ви безкоштовно, так, так, безкоштовно так, так, е, робите обстеження, і от вони хочуть обстежитися, куди їм підійти, до кого їм звертатися? Можна зробити попроще, можна дати мой номер телефона, поскольку желаючих говоря, було очень много. Очень много. Я не смогу столько прийняти. Ну, будем, пусть звонят, каждый день я смогу принимать, допустим, по пять, по семь больных. Особенно, думаю, что мы сейчас предложим, я думаю, в госпиталь, особенно раненым и хорем, которые реабилитируются после ранений Збройным силам Украины. Ну, думаю, что так, пожалуйста, можно дать мой номер телефона, mm -hmm. и я готов для того, чтобы не ждать, назначить день приема и, пожалуйста, приходить. я дякую вам за эту разговор в нашей студии. Я буду вам работы. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимся.